Начинать. Ух ты. И уже видно, да, меня? Да, мы в эфире. Можете начинать вебинар. Может, меня подвинуть немножко вверх, чтобы все эти бумаги не было видно. Минутку. Смотреть вот на эту, да, камеру. Уважаемые коллеги, добрый день. Рада приветствовать вас в Коми-Республиканском институте развития образования на собрании Республиканского методического объединения предметной области искусства по направлению музыка. Мы ждем, кто еще подключится к нашему собранию. Просьба отмечаться в чате, сообщать свои пожелания, вопросы. Они будут учтены. Запись вебинара останется в памяти на сайте КРИРО. Представлюсь. Жукова Надежда Александровна, преподаватель. Здравствуйте еще раз. Жукова Надежда Александровна, сопредседатель Республиканского методического объединения учителей музыки, методист, преподаватель специальности музыкальное образование Государственного профессионального образовательного учреждения Сыктывкарский гуманитарно-педагогический колледж. По образованию имею квалификацию учитель музыки, музыкальный руководитель и музыковед. Наше сегодняшнее собрание будет своеобразным итогом года, этого необычного учебного года, сложного, и установочный семинар, первое собрание Республиканского методического объединения учителей музыки было посвящено, в общем-то, тем же вопросам, о которых я сегодня скажу в итоговом варианте. На повестке дня, на повестке собрания, разрешите огласить этот список, у нас результаты проведения третьего республиканского турнира по музыке под названием тематическим «Край Тамурибиновый». Вторым вопросом заявлено обсуждение методических рекомендаций организации урока музыки в дистанционной форме. И третий вопрос, актуальный на данный момент очень, это информация о поступлении в наш колледж на специальность музыкальное образование. Если у вас возникнут пожелания или вопросы по данным направлениям, я прошу их отмечать в чате или связаться со мной уже после нашего собрания. Контакты я сообщу. Я рада, что к нам присоединяются коллеги в чате. Немного о событиях, которые я считаю знаковыми для этого учебного года. Они связаны с Коми-Республиканским институтом развития образования и с контактами с Московским институтом художественного образования и культурологии. Два знаковых события в году произошло. 13 ноября 2019 года семинар по реализации концепции преподавания предметной области искусства, на котором коллег познакомили с ведущими тенденциями в этой области. Выступали ведущие сотрудники Института художественного образования и культурологии, директор Екатерина Михайловна Акишина. Мы все получили ценную информацию к размышлению, конечно же, связанной с концепцией искусства, о новых формах работы, о формировании профессиональных компетенций. И в марте 2020 года состоялось крупное событие при поддержке Министерства культуры Российской Федерации. Это третий Северный культурный форум, на который съехались представители
и регионов России, и рубежа. И на этом мероприятии на базе КРИРО произошло несколько событий, участниками которых являлись также коллеги нашей специальности музыкальное образование. 12 марта состоялся круглый стол с участием сотрудников и директора Института художественного образования и культурологии. И ярким представителем, ярким событием этого круглого стола стало выступление Михаила Семеновича Казинника, известного культуролога, педагога. С программой Северного культурного форума можно познакомиться на сайте, какие вопросы там обсуждались на сайте Коми Республиканского института. Напомню вам эту программу. Так. Попозже я к ней вернусь. 13 марта в рамках третьего Северного культурного форума состоялся методический кластер «Культура и искусство как основа современного образования». Своими наработками, мнениями, пожеланиями поделились представители разных направлений предметной области искусства, в том числе по направлению музыка. И я к этим событиям буду возвращаться периодически, потому что сегодня своеобразный и итог, и этап, с которого начнется новый у нас учебный год, где мы постараемся учесть опыт этого учебного года и наметить перспективы. И я хотела бы начать освещение первого вопроса нашего собрания, названного «Результаты проведения республиканского турнира по музыке». Это мероприятие, этот проект реализуется совместно с Министерством образования, науки и молодежной политики Республики Коми и Сыктывкарским гуманитарным педагогическим колледжем имени Ивана Алексеевича Куратова. Уже не первый год. История турниров насчитывает уже десятилетнюю историю 2008 года и объединила в сотрудничестве и учителей музыки, колледж, специальность музыкального образования, на тот момент еще отделение музыкальное. Задачами турниров являются это и повышение интереса к предмету музыка. Я вернусь еще к этой информации, которую сейчас пролистываю. В 6 творческих турнирах по музыке приняло участие более 4000 школьников. Это довольно внушительная цифра, говорящая о том, что интерес к предмету музыка, он не ослабевает, и мы должны его укреплять. Ведущими задачами турниров является повышение уровня музыкальной культуры школьников, повышение интереса и создание положительной мотивации к владению основами музыкального искусства, повышение престижа образовательного процесса по предмету музыка с использованием информационно-коммуникационных технологий. Также среди задач турниров формирование умения аргументировать свое мнение, развитие творческих способностей, развитие потребностей в общении с произведениями искусства. Так, я вижу в чате вопрос. Республиканский или направляли информацию? Если скажу о третьем турнире поподробнее, третий турнир уже на стадии третьего этапа, третий республиканский турнир. Третий этап ориентировочно намечен на осень, а планировался на апрель 2020 года. На данный момент прошло 2 этапа, я к ним еще вернусь. Вернусь к истории турнира. У истоков стояли и представители Коми Республиканского института образования, и музыкальное отделение педагогического колледжа номер 2 еще на тот момент, десятилетней давности. Вот состоялось 6 турниров. Я кратко их освещу. Первые 3 турнира «Музыкальный калейдоскоп», 540-летию Бетховена и «Музыкальное путешествие в песню» – это городские турниры, проведены среди школ города Сыктывкара. Вот цифры, с которыми вы можете ознакомиться. И 3
турнира «Сказка в музыке», «Музыка на службе Отечества» и нынешний турнир, который еще не завершен, «Край ты мой рябиновый», это республиканские турниры. Этот статус получен в 2015 году у турнира по музыке, что говорит о высоком творческом потенциале колледжа и интереса к турниру. Если у коллег есть вопросы именно по третьему турниру, я прошу их задавать. Но участники уже определены третьего этапа, и мы готовимся к его проведению. Все турниры, напомню, имеют различную тематику, посвящены какому-либо событию, году, музыканту, и Бетховену, и песне. И в данном случае третий турнир, о котором я уже подхожу и говорю, это турнир, посвященный коми, культуре музыкальной. Немножко об общей структуре республиканских турниров. Городские турниры я уже не беру сейчас в описании, а вот республиканские турниры связаны с 3 этапами. Первый этап школьный, дистанционный, второй этап уже муниципальный, состоящий из 3 моментов. Это теоретический тест, музыкальная викторина и творческое задание. И третий этап уже республиканский, куда съезжаются, как правило, 6-7 команд из 5 человек, из 5 школьников. А школьники у нас все время разных классов. И 7 классы, и 6, и 5 классы уже были в качестве участников турниров различных. А в этом учебном году у нас участники 4 классы. Вот перед вами пример, как выглядят тестовые задания. Напомню, что тестовые задания проходят с использованием дистанционной системы Moodle. И на 3 турнирах республиканских это уже опробовано, опробировано. В частности, перед вами вопросы теста первого этапа 3-го республиканского турнира, посвященного культуре Республики Коми. Тут на данном слайде пример творческого задания, которого нужно было решить на научном этапе командам. Творческое задание презентации. Это 1-й республиканский турнир под названием «Сказка в музыке». Вот примеры проектов школьников 5 классов. На научном этапе, как правило, разнообразные конкурсы, связанные с исполнительством, музицированием, караоке, музыкальной викториной. То есть задания охватывают широкий спектр деятельности, музыкально-творческой деятельности школьников и позволяют выявить и таланты, и закрепить знания о музыке. Вот перед вами пример финала одного из турниров, какая радость победителей. В качестве победителей у нас в лидерах были и представители сыктывкарских школ, и представители регионов. Как правило, турниры заканчиваются групповым обсуждением с учителями, и выявляется направление следующего турнира, определяется. И, наконец, вот 3-й республиканский творческий турнир. Почему я говорю об этом мероприятии? С обсуждения информации об этом турнире начиналось 1-е собрание Республиканского методического объединения, и за год подведены некоторые итоги. Основные направления турнира перед вами. Это персонажи коми-мифологии, коми-народные инструменты, коми-народные песни, композиторы Республики Коми и их творчество. Тема турнира выбрана не случайно. В 2021 году мы идем к 100-летию Республики Коми, и символично, что к 100-летию движется и наш колледж, гуманитарно-педагогический колледж имени Куратова. Мы ровесники с республикой, поэтому было выбрано направление, связанное с культурой Республики Коми. На данный момент проведено 2 этапа.
Перед вами сейчас пройдет ретроспектива композиторов, Союза композиторов Республики Коми. В качестве материала и содержания турнира фигурируют и народные песни, и композиторская музыка. На данном этапе, в начале 21 века, в музыкальной культуре Республики Коми накоплен богатый материал разных жанров. В качестве подготовки третьего турнира республиканского состоялось мероприятие «Республиканский круглый стол», посвященный актуальным вопросам этнокультурного компонента Республики Коми, реализации этнокультурного компонента в федеральном государственном образовательном стандарте и в детском саду, и в школе. Все мы знаем, что этот компонент заложен в федеральный стандарт, этнокультурный компонент. Вот перед вами моменты круглого стола. Вот на слайде вы можете видеть структуру третьего республиканского турнира, которая соблюдается у нас в республиканских турнирах. Некоторые итоги двух этапов, которые прошли в течение ноября и февраля этого учебного года. Приняло участие более 600 участников 14 школ из 5 муниципальных образований Республики Коми. И к третьему этапу допущено 6 команд, это 30 учащихся. Мы ждем участников уже в начале следующего учебного года. И в качестве третьего этапа разработаны конкурсы. Они перед вами, вы можете к этой информации вернуться, посмотреть, что же это конкурсы для 4 классов. Напоминаю, что у нас участники третьего турнира школьники 4 классов. Хотелось выразить благодарность коллегам методической комиссии оргкомитета за более чем 10-летний труд в подготовке и организации 6 турниров. Председатель методической комиссии и рабочей группы – это Оточкина Елена Юрьевна, преподаватель колледжа, Афукова Мария Александровна, бессменный помощник в техническом оснащении, также Безродная Елена Алексеевна, Малахова Анастасия Николаевна и Чичкарева Наталья Александровна. Вот эти коллеги, участвующие в третьем турнире. Хочу выразить благодарность и коллегам Усачевой Татьяне Юрьевне, Лаврик Ирине Генриховне, принимавшим деятельное участие также в турнирах. Я смотрю на вопросы в чате, и в основном они связаны с информацией, можно ли еще поучаствовать. В третий турнир уже завершается, и поучаствовать в нем уже нельзя. Можно только наблюдать за развитием. Уважаемые коллеги, разрешите плавно перейти от творческого мероприятия, организация которого, конечно же, это наше общее дело, к той ситуации, в которой мы находимся все на сегодняшний день. Завершается учебный год, и заканчиваем мы его в дистанционном режиме, все учебные заведения. И хотелось бы некоторое время уделить как раз вопросам организации обучения в дистанционной форме. У каждого учебного заведения здесь сложился свой опыт, уже имеется свой опыт, свои ресурсы, свои итоги, проблемы. И некоторый опыт коллег я хотела бы сегодня озвучить. Напомню, что дистанционное обучение – это взаимодействие учителя музыки, взаимодействие учителя, преподавателя и учащихся между собой на расстоянии. Цель – организовать образовательный процесс и контроль его реализации, а также организовать коммуникацию. Какие пути решения данного процесса?
составление методических рекомендаций, выбор инструментов обучения, различных ресурсов, платформ и сервисов. Все ресурсы, конечно, связаны с сетью интернет в основном. Выбор технологий, оборудование, которое поможет осуществить дистанционное обучение, а также по каждому предмету выбор средств электронных, который будет использован в работе. Готовясь к нашей встрече, я изучила, какие же официальные документы разработаны на данный момент. И хотела бы вам кратко представить документ, который называется «Алгоритмы дистанционного обучения в Республике Коми с рекомендациями». Его можно найти в интернете. Некоторую информацию из него я вам представлю. Вот выдержки из этого документа, какие платформы предлагаются к работе и каков уже алгоритм действия учителя. Так, давайте я вернусь к документу. Вот он, да. Пролистну, и мы ознакомимся с вами все с содержанием. Так, прошу прощения, загружается тема. Так, это уже последние слайды. Идем назад. Я не уполномочена и не буду обсуждать вопросы, связанные уже с организацией этого обучения, с техническими моментами, да? А выйду сейчас именно на урок музыки, но все-таки покажу, что на данный момент имеется в качестве рекомендаций общих, и мы можем использовать эти рекомендации уже в дальнейшем образовательном процессе. Документ «Алгоритм» содержит ссылки, инструкции, план. Информация сложена понятно, грамотно. Требования и нормы мы можем здесь уточнить. Ссылки на региональные, федеральные ресурсы, рекомендации. Я вам это все пролистываю. Ресурсы методической поддержки. Требования к урокам дистанционного образования. Ну и так далее. Так, где мои? Возвращаемся к презентации. Остановлюсь на алгоритме действия учителя. Да, не перед вами. Можете сопоставить, коллеги, с тем, что сложилось в вашей ситуации. Вот таков алгоритм, методический алгоритм. И на основании данных рекомендаций все разрабатывают уже свои уроки и их содержание. Модель дистанционного урока. Очень интересный момент. 5 блоков выделено с сохранением основной структуры очного урока, но есть и довольно серьезные различия. Да? Это ограниченность во времени, необходимость организации обратной связи с каждым обучающимся. Вернемся к предмету музыка. Конечно, это урок искусства, урок музыки, урок искусства. Он непосредственно завязан на эмоциях, да, общении с учителем, на контакте, на слушании музыки, на обсуждении ее, да, на открытиях художественных. Но в ситуации дистанционной, если это не онлайн-урок, а это выход уже самостоятельный,
школьника, студентов, также эту ситуацию мы можем применить, то он уже превращается в самостоятельное обучение, да, под контролем учителя и родителей у школьников. Вот основной ресурс, который предлагается к дистанционному обучению, это Российская электронная школа. Разработаны уроки по разным классам. Вот пример 4 класса. Ну, и учитель уже вправе выбрать, что ему потребуется. Хотелось бы представить опыт дистанционного обучения учителей Сыктывкара. Вот какой информацией поделилась Рожковская Наталья, учитель музыки Эжвинской гимназии номер 1. Чем поделилась Наталья Николаевна? Для урока музыки я старалась составить конспект для учащихся таким образом, чтобы справиться с работой учащиеся могли самостоятельно. В процессе подготовки урока учитель обращалась и к Российской электронной школе, и к сети интернет, да, YouTube в частности. Необходимым инструментом уроков явилась и платформа Google, да, Google формы, ресурсы и сервисы Google. На этой платформе можно делиться с учениками необходимым учебным материалом и оформлять задания. Для внеурочной работы учитель пользовалась платформой Zoom, которая позволяет объединить в одно время несколько участников для мероприятия. Наталья Николаевна поделилась конспектом урока музыки, который я хотела бы вам представить. Я его озвучу. Вот конспект урока музыки. Тема «Музыка в кино» для 4 класса. Конспект оформлен структурированно, грамотно. Он рассчитан на самостоятельную работу обучающегося, в том числе и содержит информацию, информационные материалы, ссылки, по которым учащийся может пройти и ознакомиться с информацией. Вот следующая страница конспекта перед вами. Задаются вопросы о роли музыки. Предлагается посмотреть фильм. В данном случае тема связана с кино. Подводится краткая мини-итог о том, какую информацию учащиеся узнали из сети интернет. Ну, и в обучении в Эжвинской гимназии применяется игра на инструментах свирель. И Наталья Николаевна, конечно, этот процесс контролирует, и задания, они формулируются четко. А также в качестве закрепления материала урока предлагается исполнить на свирели мелодии из фильмов и мультфильмов. Такое творческое задание. Вот предлагаются ноты детских песен и сопровождение, которое можно использовать под собственное исполнение на инструменте. В конце конспекта контрольный момент, закрепление, творческий момент. Ну, пример конспекта я озвучила. Спасибо учителю. Если у вас есть пожелания или информация, которую я сейчас могу озвучить, пожалуйста, я прошу комментарии в чате. Давайте посмотрим. Комментарий Натальи Геннадьевны Торлоповой к турниру «Первому вопросу», что КРИРО организует информационный момент в мероприятиях, которые реализуют участники. Какие у нас еще вопросы? Давайте посмотрим.
Так, вопросы пока касались турнира, и они уже мной, я постаралась на них ответить. Забегая вперед, могу сказать, что следующий турнир, в котором все могут поучаствовать, потому что турнир рассчитан на массовое участие в первом этапе всех желающих республики. Он планируется на 2023 год. И тема турнира будет еще обозначена. Конечно, будет информирование по школам республики, по учителям. Так что, пожалуйста, на будущий турнир через 2 года ориентировочно готовьтесь, ждите. Информация обязательно будет разослана. И сейчас я выйду на сайт колледжа, где есть специальная вкладка «Турнир», в которой можно обратиться, узнавать информацию и поделиться ею. Нас в чате спрашивают, существует ли группа учителей музыки республики в сети ВКонтакте. Такой информации у меня нет, можно эту группу создать. Спасибо за вопрос. Задавайте вопросы, мы можем принять решение по итогам сегодняшнего собрания, наметить перспективы на следующий год. Так, я хотела вам показать ссылку на сайте колледжа. Вот эмблема колледжа, эмблема турниров. Вот нам дана в чате ссылка на группу учителей музыки, которая существует уже на данный момент. Так, к ссылке я еще вернусь. Коллеги, прошу вас задавать вопросы, пока идет наше собрание. Хочу все-таки направить всех интересующихся к сайту колледжа. Это можно легко набрать в поиске СГПК. Вот СГПК Коми. И перед вами откроется вся информация. Можно зайти на сайт, на страницы отделений, на вкладки «Турнир» и другие вкладки, которые помещены на панели сайта. В данном случае ссылка указывает, которую я вам показываю, на отделение музыкального образования, дизайна и сервиса. Об этом отделении как раз таки третий вопрос, который я сегодня планирую осветить. Так как турниры – это детище именно педагогов-музыкантов. И сейчас специальность музыкальное образование является структурным компонентом уже более крупного отделения. По организации дистанционной образования урока музыки делиться можно мнениями как раз-таки в социальных сетях. Учебный год уже подошел к концу. Результаты всеми получены. И мы планируем дальнейшее обучение, учтя опыт этого учебного года. Резюмируя опыт учителей музыки в дистанционном образовании, используются ресурсы электронной школы и средств YouTube и ресурсы Google. У нас появилась в чате информация из Сосногорска. Я озвучу. Ирина Романова. Для дистанционного изучения музыки использовала уроки на
РЭШ, Российской электронной школе, и каждому уроку пришлось создавать презентации для самостоятельного обучения. Как пример приводится тема во 2 классе «Весна. Поэт-художник». Пожалуйста, можете делиться ссылками на свои презентации, методические разработки. И большую помощь оказали в этом плане ресурсы Яндекс.Диска и Google. Да, урок по объему небольшой, но тем не менее школьников можно информировать на те темы, которые были запланированы на год. В данном случае опыт дистанционного образования, дистанционного обучения учитывали и педагоги, и преподаватели нашего колледжа по специальностям. На данный учебный год колледж реализует образовательный процесс на 10 специальностях, и старейшей из них является специальность музыкальное образование. Музыкальное образование, которое входит в структуру отделения музыкального образования, дизайна и сервиса. Специальности отделения таковы: это музыкальное образование, специальность гостиничное дело, графический дизайнер, и на 2020-2021 год объявляется набор на специальность изобразительное искусство и черчение. О том, какие сроки подачи документов и требования к абитуриентам, я еще озвучу. Но в данном случае прием документов будет осуществляться в дистанционной форме, и информация будет объявлена дополнительно. Хорошо. В каждой специальности разработаны буклеты, с ними можно будет ознакомиться на сайте колледжа, на своеобразных открытых площадках дистанционных, обратиться к заведующим отделениями, их в колледже несколько. Заведующей отделением музыкального образования, дизайна и сервиса является Рожина Анастасия Владимировна. Все контакты указаны на сайте колледжа. Можно обратиться и уточнить информацию. Я еще раз вернусь к чату. Наталья Геннадьевна обращает внимание, что интересный и хорошо подготовленный методический материал учителей можно опубликовать на сайте сообщества «Открытое образование». Я призываю учителей делиться информацией, опытом и активно участвовать и в нашем сегодняшнем обсуждении, после него. Вернемся к специальности музыкальное образование. Вот в чате, коллеги, да, многие являются выпускниками колледжа и музыкального отделения, которое реализовывало обучение этой специальности, которая через год уже будет юбилейная дата, 50 лет. За более чем 40, изобразительное искусство. Еще могу вернуться к этой информации. И хотела бы вас, уважаемые коллеги, ввести в мир нашей специальности через гимн колледжа, автором музыки и слов которого является композитор Ирина Блинникова. Можем послушать? Александр. Так, мы послушаем фрагмент гимна колледжа. Солистка, выпускница музыкального отделения специальности музыкальное образование. Эту песню вам спою о том, что колледж есть в заснеженном краю. Немало звонких голосов среди древних северных лесов. Звучат здесь много-много лет.
беднее места нет. Славься, колледж родной, мы навеки с тобой, сердцем с тобой, рядом с тобой, мы навеки с тобой, мы навеки с тобой. Трудно нам порой понять мир детства, чтобы чище и мудрее стать. Мы постигаем знание свет, чтобы в душе ребенка свет остался добрый навсегда, на все грядущие года. Славься, колледж родной, мы навеки с тобой, сердцем с тобой, рядом с тобой, мы навеки с тобой, мы навеки с тобой. Как хорошо, что есть у нас учитель, что с улыбкой входит в светлый класс. И голос солнечный дорог среди волнений и тревог нам предстоит еще в пути, и счастью надо их пройти. Славься, колледж родной, мы навеки с тобой, сердцем с тобой, рядом с тобой, мы навеки с тобой, мы навеки с тобой. Мы навеки с тобой, мы навеки с тобой, навеки с тобой, навеки с тобой. Благодарим. Солистка Елена Ладыгина, солистка Республиканского театра оперы и балета и выпускница колледжа 2005 года. Благодарим за это прекрасное исполнение. В гимне отражена тема юности, учебы и нашей учительской профессии. За время, пока звучала музыка, у нас подключились новые участники. Так, возвращаемся. Специальность реализует две квалификации. Это учитель музыки, музыкальный руководитель. И вот именно две эти квалификации и являются, да, составляющими этой специальности. Подготовлены информационные материалы, с которыми можно будет ознакомиться через КРИРО. Я оставлю их. И вся информация будет на сайте колледжа, на сайте отделения музыкального образования, дизайна и сервиса. И в ближайшее время, 3 июня, планируется день открытых дверей в дистанционной форме, где различные комиссии нашей специальности, а их несколько, это и музыкальный инструмент, и дирижерско-хоровые дисциплины, и вокал, представят информацию о том, чему и как обучая студентов на нашей специальности музыкальное образование. Напомню, что эта специальность является старейшей в колледже, и идет ногу со временем постоянно, и готовит кадры учителей, музыкальных руководителей для республики. Ну и выпускники специальности работают не только в республике, но и в регионах нашей страны. И
являются представителями системы образования, музыкального образования. Перед вами информация, изложенная в буклете. Буклет, напоминаю, можно уточнить, будет 3 июня на сайте колледжа. Сейчас данная информация будет доступна в записи данной презентации. И я напомню, что сроки начала подачи документов на специальность с 20 июня и вплоть до 10 августа. Все испытания будут проходить в дистанционной форме, и об изменениях будет доведена информация на сайте. Есть специальная вкладка «Абитуриенту». Я позволю себе озвучить вот эту информацию именно по вступительным испытаниям, а не об истории специальности музыкального образования, потому что это действительно актуальный момент. Сейчас пора определения, самоопределения, и выбор нашей специальности кому-то уже сегодня позволит определиться и сделать свой выбор. К поступлению мы приглашаем как выпускников и музыкальных школ, школ искусств, так и любителей музыки, обладающих не только любовью к музыке, но и к детям, готовых учить их, обучать, слушать музыку, воспитывать средствами музыки. И в процессе подготовки на специальности, я вернусь еще к этой информации, которую я начала озвучивать, чему, собственно, мы готовы обучать на специальности музыкальное образование. Это учить музыке детей в детском саду и школе, петь, играть на музыкальных инструментах, проводить занятия и уроки, проводить культурно-массовые мероприятия. Всем этим умениям, профессиональным компетенциям соответствует педагогический высокопрофессиональный коллектив нашей специальности. Вернемся к содержанию специальности. Вся информация изложена на слайдах, к ней можно будет вернуться. И в качестве причин, которые можно выбрать для поступления на специальность, это действительно единственный колледж, единственная специальность педагогическая во всей республике. Выпускники могут быть с музыкальной подготовкой, так и без нее, но с большим желанием обучать детей, развиваться. На отделении, на специальности есть старейшие традиции, появляются и новые мероприятия. Обучаясь и получаете возможность научиться играть, обучать средствами игры на инструментах детей, повышать их музыкальную, формировать их музыкальную культуру и духовную, как часть духовной культуры. И преподавать, работать музыкальными руководителями, учителями музыки, повышать дальше свой образовательный уровень. На отделении, на специальности реализуется большая внеклассная, внеучебная работа, кружки и секции, среди которых и вокально-эстрадные кружки, и научное студенческое общество, и театральный кружок, и эстрадные коллективы. Ну, а музыкант – это одна из самых сложных, прекрасных профессий, миссий человека. Разгадать тайну музыки может не каждый, но, обладая трудолюбием, это можно сделать. Так, мы ждем абитуриентов в колледж и на специальность 20 июня по 10 августа. Все документы можно уточнить на сайте колледжа, которые необходимо предоставить в приемную комиссию. И напоминаю, что 3 июня планируется день открытых дверей, в котором преподаватели колледжа
преподаватели специальности музыкальное образование готовы будут представить информацию о специальности и ответить на интересующие всех вопросы. А среди традиций, глубоких традиций нашего отделения и нашей специальности я хотела бы выделить Международный день музыки. Это 1 октября, который традиционно каждый год объединяет всю специальность в любви к музыке, в желании выразить и благодарность, и проявить свой творческий потенциал. На данных слайдах, которые перед вами, это и номера мероприятий, которые проходили на базе колледжа, и в частности с Дня музыки. Музыкальные инструменты, на которых обучаются студенты нашей специальности, это народные инструменты, баян-аккордеон, фортепиано, хоровые коллективы, эстрадные инструменты. Перед вами представлены мероприятия, как и учебные, так и внеучебные, моменты профориентации, конкурсов, которых на специальности уже немало традиционных. Проходят различные творческие акции, флешмобы, конференции. Одной из важных моментов нашей специальности является региональная специфика в подготовке специалиста-музыканта. И о этой специфике я хотела бы немного сказать в связи как раз с 3-м республиканским турниром «Край ты мой рябиновый». Благодаря многолетним усилиям коллектива преподавателей и появилась возможность реализовать тематический турнир, связанный с музыкальной культурой, с культурой Республики Коми. Благодаря огромному вкладу в это дело коллег. И хотелось бы вам представить в качестве наглядности, какие направления реализации региональной специфики уже существуют и были проведены. Это и круглый стол республиканский, сотрудничество с композиторами Республики Коми, Союзом композиторов, творческие вечера. Вот на данном слайде мы видим Михаила Львовича Герцмана, председателя Союза композиторов Республики Коми. Прошло 2 творческих вечера этого композитора, в которые объединили преподавателей, студентов нашей специальности. Научное студенческое общество проводит специальные мероприятия, связанные с исследовательским компонентом изучения музыкальной культуры Республики Коми. Перед вами фотографии с конкурса для студентов 2-х курсов, посвященный музыкальной культуре Республики Коми. Студентам необходимо было представить и исследовательскую работу, и показать себя в качестве исполнителей-инструменталистов и провести фрагмент урока музыки или музыкального занятия. Все это, конечно, не просто организовать, но вдохновляет наших студентов. Они получают таким образом уже с самого 1-го курса профессиональную направленность на педагогическую специальность. Нельзя не упомянуть композитора Ирину Викторовну Блинникову. Музыку гимна, ее авторство мы уже с вами слышали. И Ирина Викторовна является бессменным председателем жюри всех республиканских и городских турниров по музыке. На данном слайде мы видим фрагменты творческого вечера Ирины Викторовны. Вечер полностью был организован силами музыкального отделения, музыкального образования с приглашением участников из других учебных заведений. И студенты нашего
колледжи нашей специальности являются участниками республиканских городских проектов, связанных с региональной музыкальной культурой. Например, это проект «Песенный камертон», посвященный творчеству Александра Георгиевича Осипова. И перед вами фрагменты мероприятий этого проекта. В том числе активное участие здесь приняла Елена Ладыгина, выпускница специальности музыкальное образование. Ну что же, коллеги, резюмируя, специальность музыкальное образование, колледж делают все возможное для развития творческого, педагогического потенциала нашего юного поколения, сохраняют традиции, ищут новые формы и средства, чтобы идти в ногу со временем и искусство преподносить юному поколению. Обратимся к чату, вновь поступившим вопросам или информации. Так, есть ли у нас с вами новая информация для учителей? Так понимаю, что предложение – это развивать группу учителей музыки через соцсеть ВКонтакте и активнее публиковать и предлагать свои методические материалы на сайте сообщества. Наталья Геннадьевна подключается и информирует о том, где же можно представить свою информацию и для внеклассной, и для учебной работы. Обращаю ваше внимание на педагогическое сообщество «Педагогический вернисаж», которое курирует Наталья Геннадьевна Торопова. Так. Коллеги, резюмируя наши вопросы сегодняшнего собрания, итоги и этого учебного года станут основой планирования следующего этапа, следующего учебного года. Мы продолжаем турнир, 3-й республиканский, в новом, может быть, в новом формате это придется сделать. Мы обобщаем итоги дистанционного обучения, ищем новые формы, какие-то средства, которые использовали за эти 2 месяца учителя музыки, будет предложено организациям использовать и на момент очного обучения. Все мы получили опыт, накопили богатый материал в этом направлении и будем работать с ним дальше. И что касается специальности музыкальное образование, что педагогического колледжа, то наша специальность и учебное заведение будет являться, опять же, аккумулятором, да, ваших идей в образовании, направлений. И тот опыт, который получили учителя, мы постараемся передать нашим студентам и будущим абитуриентам, будущим студентам, которых мы ждем с 20 июня. И напоминаю про 3 июня, про День открытых дверей на специальности музыкальное образование. Вопросы, которые у вас еще появятся, можно предлагать по электронной почте моей, Жукова Надежда Александровна, которая имеется на сайте колледжа sgpk.ru. И также интересующие вопросы можно задавать в сообществе «Открытое образование» на сайте КРИРО, на почту Натальи Геннадьевны Торлоповой и через личные уже контакты. Активнее следите за информацией собраний, мероприятий. Просьба меня лично. Мои контакты, опять же, можно найти на сайте КРИРО
и на сайте колледжа. Информируйте о ваших мероприятиях, о необходимых вопросах, которые нужно поднять. Мы их обязательно осветим и учтем пожелания, комментарии и ваш опыт, которым вы поделитесь, уважаемые коллеги. На данный момент собрание наше позвольте завершить. И вопросы и пожелания направляйте на мой адрес электронной почты. Спасибо за внимание.